Ребята, всех снова приветствую. Решил снять снова никчемное очередное видео. Сегодня съездил на заявку, заработал 10 тысяч рублей, поменял компрессор, бла-бла-бла. Короче, сейчас в мастерской накопилась куча холодильников. Сейчас пью, уже допиваю кофеечек и буду ремонтировать. Уже накопилось несколько штук. Осталось их только привести в рабочий вид. Холодильник LG, очень крутой, современный, ему всего 3 года. Такой холодильник можно продать тысяч за 30. Холодильник Ariston, дело там что-то с No Frost вроде было. В общем, все работает. Внешний вид замечательный, уйдет тысяч за 15-20. Беко уже готов к продаже, устранял утечку в запенке. Индезит в Барани завтра уже заберут. Bosch с дисплеем, тоже прикольный холодильник, за 15 точно уйдет. LG-шка такая, LG-шка такая красивая. Бонусом клиентам будут, кстати, сливы уже с холодильником, видите, идут. Это я шучу, конечно. Samsung такой вот с дисплейчиком. Сейчас доделал холодильник Атлант. Кстати, вешал на него одноканальный навесной испаритель. Там была утечка, видите, как все морозит замечательно. Тоже внешний вид замечательный, уйдет за хорошую цену. Короче, что хочу сказать, что можно работать и без мастерской, ездить по заявкам и хорошо зарабатывать. Можно работать и в мастерской, тоже зарабатывать. Вот, так сказать, все средства хороши. С этих холодильников подготовлю их к продаже. Штук 5-6 выложу завтра на продажу. Я планирую заработать где-то 100. На ремонт у меня ушел один день, один рабочий день. То есть день я их делаю. Во второй день мы с напарником их приводим во внешний вид, все подготавливаем, и на третий день я их выставляю на продажу, а продаются они довольно-таки очень быстро, потому что спрос на них как был, так есть и будет дальше спрос на холодильники, на бэушные. Поэтому, кто думает, что для заработка нужны там стиралки, промхолд, еще что-то, ребят, ничего подобного. Много лет занимаюсь только холодильниками. Мне этого вполне хватает. Поэтому, кто сомневается, пишите в личку. Будем вместе расти, зарабатывать и развиваться. И помни, 3 дня 100 тысяч.